Я сейчас покажу, как сделать как сделать корабль, чтобы стать Христофор Колумбом и открыть Америку. Во-первых, делаем такую конструкцию, затем берем это и переворачиваем. И затем ставим сюда. И еще копируем его в двух карточки, нажимаем и копируем 3 раза. И затем, чтобы было удобно оформить, вставляем здесь. Все, у нас получился корабль. Подпишитесь и поставьте лайк.